Всем привет! Меня зовут Наталья, и вы на канале Вкусняшки у Наташки. Это видео будет иметь не только кулинарную нагрузку, но будет также познавательно. Недавно узнала, что девочка на Украине отравилась каштанами. Поэтому хочу рассказать не только о приготовлении каштанов, но и о том, как их отличить друг от друга. Специально из интернета я скопировала картинку, на которой видна характерная особенность съедобного и несъедобного каштана. Разница в иголках на скорлупе. У несъедобного, так называемого конского каштана иголки редкие и толстые, а у съедобного каштана иголочки тоненькие и очень частые, как у ежика. Еще одна особенность – это количество каштанов внутри скорлупы. У съедобных это 2-3 плода, тогда как у конского несъедобного каштана всего один плод, редко встречается 2. Очень надеюсь, что, посмотрев мое видео, вы сможете понять разницу между съедобным и несъедобным каштаном и расскажете это своим знакомым, друзьям, чтобы не происходило больше таких случаев, как с этой девочкой из Украины. А сейчас начнем приготовление каштанов. Я беру каштан и надрезаю его в виде креста. Вот таким образом, чтобы эта шкурка действительно была прорезана. Будьте осторожны, потому что нож может слететь с каштана, поэтому надо быть очень аккуратным. Лучше готовить определенное количество каштанов, которые вы съедите за один раз. Не более, потому что на второй день у них вкус меняется. Надрезанные каштаны укладываю в емкость и заливаю холодной водой. Они должны постоять примерно 2 часа. Иногда я делаю это в обед, чтобы приготовить каштаны на ужин. Накрываю и отставляю в сторону. За несколько часов каштаны набухли, и я выкладываю их на двойную алюминиевую фольгу. Способов приготовления каштанов достаточно много. Я испробовала все. И в микроволновке, и в духовке на противне, застеленном пергаментом, и на костре, в духовке с вентиляцией и без. Но этот мне нравится больше всего. Каштаны получаются более мягкие, внутренняя оболочка снимается легко и не пересушивается. Если вы заметили, я выложила каштаны горкой, но можно выкладывать и в один ряд, плоско, но укрывать алюминиевой фольгой. Ставлю в разогретую духовку до 200-205 градусов и запекаю 25 минут. 25 минут прошло. Не открывая фольги, я укладываю в емкость с полотенечками и оставляю еще на 10 минут. Ну а теперь дегустация. Посмотрите, как легко отходит шкурка с молодым белым вином. Это очень вкусно. Ешьте каштаны только те, в которых вы уверены. Приятного аппетита!